Буквально два слова хочу сказать о веревках. Веревки бывают толстые и тонкие, это мы знаем. Тонкая и толстая веревка. Но мало знаем о их свойствах. Есть веревка очень толстая, тоньше, тоненькая. Очень толстая веревка. Вроде бы должна держать больше нагрузки. По факту, вот данная фактически веревка, она выдерживает нагрузку меньше, чем вот эта тонкая веревка. Вот такая веревка выдерживает нагрузку всего-навсего 600 килограмм, хоть она очень толстая. Эта веревка является бытовой и ее лучше не использовать. У нас для обучения я показываю просто потому, что у нее другой цвет немножко. Вот эта веревка, ее толщина 11 миллиметров. Она, такие веревки могут быть двух типов. Динамические и статические. Статическая веревка, она не растягивается. Динамическая веревка, сейчас я ее показать не могу, у меня нету наличия. Она имеет небольшое растяжение. На длине в один метр мы это растяжение не увидим. Но на большой длине оно заметно. Статическая веревка не растягивается, мы по ней спускаемся она является основной веревкой, по которой мы спускаемся. Динамическую веревку используют, но ну, больше для того, для страховки, не до, не больше вообще для страховки. Там м -м, нагрузка, которую она выдерживает, не имеет такого большого значения. Главное, что она может растянуться и смягчить удар. То есть практически, если же э, мы спускаемся, нам нежелательно, чтобы веревка растягивалась, чтобы мы точно попадали на нужное нам место, чтобы мы не прыгали там на этой веревке, как на пружине. Динамическая веревка, она предназначена, чтобы смягчить удар только. Количество ударов там, по-моему, от 6 до 15 ударов сейчас есть. То есть срывов, в зависимости от силы срыва. После этого динамическая веревка приходит в негодность, как считают. Вот такая веревка она выдерживает гарантированно более тонны. Больше тонны. Вот такая веревка. Мы ее используем на страховку, как правило. Там удара, опять же говорю, удара такого сильного не будет. Такая веревка выдерживает порядка 500 кг. Этого достаточно для того, чтобы мы она нас удержала гарантированно от 500 килограмм она выдерживает такая веревочка у вот данный вариант в принципе такие веревки крепятся за пояс скажем так и за страховочное устройство ее задача только удержать в случае если произошел срыв большой нагрузки там быть не может нагрузка может изменяться из-за того, что меняются свойства веревки. Если говорить о свойствах веревки, вот две веревки я положил специально рядом. Если мы их начнем изгибать, то у нас что получается? У нас петли почти выровнялись. То есть наружная веревка, вот она наружная белая веревка. Эта белая веревка оказывается натянутая, а внутренняя веревка, видите, она находится внутри, она совершенно свободная. Из-за этого волокна наружные натянуты, получается, больше, чем внутренние. Если говорить о самой веревке, вот мы если ее изогнули, у нас внутренние волокна нагружены значительно меньше, чем наружные волокна самой веревки. Если же мы будем завязывать плотный узел, где петелька будет очень маленькой, внутренние волокна у нас практически натянуты, не будут. Они будут свободны. А наружные волокна будут перетянуты очень сильно. Всю нагрузку будут держать практически в наружные волокна первая треть веревки. Из-за этого, из-за того, что первая треть веревки, то, допустим, если веревка выдерживает полторы тонны, фактически после того, как мы завязали узел с маленькой петлей, веревка будет выдерживать всего-навсего 500 килограмм. Опять же, одна треть нагрузки. Это надо учитывать, когда мы завязываем узлы. Если мы завязали очень плотный, очень тугой узел, какой-то, где веревка сильно перегнулась, как здесь, вот на этом. Ну тут не так сильно, но сильно, если перегнулась, то в этом случае веревка наша теряет половину своих свойств. То есть половину нагрузки держит. Это надо учитывать. И при рывке, если человек падает, может быть перегрузка в 3G в 3 раза. В три раза вес человека становится больше при рывке. Если очень сильный рывок, в три раза. Если вес человека 100 кг, в три раза это получается 300 кг. 300 кг вес человека, нагрузка, веревка выдерживает 500 кг, у нас 200 кг еще есть в запасе. Что такое 200 кг? 200 кг это то, что у нас может быть веревка не сильно свежей, Веревка может была в воде, подгнила. Веревка, может быть, лежала в песке. То есть внутрь веревки, внутрь волокон попал песок. И он перетер эту веревку, когда она изгибалась. То есть вот эти 200 килограмм могут примерно на 200 килограмм остаться килограмм 50. Но это 50 килограмм все равно нашего запаса. Все равно она нас выдержит. Это я говорю полторы тонны минимально. Веревки выдерживают обычно значительно больше. То есть спускайтесь, не бойтесь, веревка обязана выдержать, если она качественная, если она не имеет повреждений, надрывов, если она не, не висела несколько лет в воздухе под дождем, где-то на переправе. В общем, будьте внимательны, смотрите за веревками, они вас выдержат.